Подбираем местечко, где много вот этого мокрого, гнилого, замороженного валежника, веток и палок. Вот, например, чтобы нам далеко не бегать. И сейчас мы вот из этого говна мокрого разведем костер. Для того, чтобы костер из мокрых дров действительно разгорелся с первого раза, иначе нам все придется разбирать, нужна специфическая укладка. Укладка, точнее уже стройка, как говорили старики, построить его, это ядро. Ну, будем говорить укладка, ладно. Уложить его так, чтобы была сильная тяга. Костры на ровной поверхности, вот такие вот, желательно не делать, потому что геморроя может быть очень много. Сложно создать тягу на ровной поверхности, если только это вот не костер, который горит по принципу скандинавской свечи. Вот у нас есть небольшой склон. На этом склоне мы делаем искусственное заграждение, потому что воздух все равно в любом случае теплый будет течь вот так вот. Ему нужно препятствие, в которое он будет втыкаться и подниматься вверх, тем самым создавая усиленную, увеличенную тягу. Увеличенная тяга, в свою очередь, будет быстрее разогревать мокрые дрова, мокрые эти поленья и все остальное. Быстрее будет выдавливать, дерево же расширяется наружу, расширяется внутрь при сильном нагреве. Выдавливается влага за счет расширения, и усиленный поток горячего воздуха быстрее отдувает от мокрой древесины влагу, вследствие чего влага быстро ударяется, дерево начинает гореть, начинает работать. Складываем ядро такого костра сейчас. Итак, что мы имеем для запуска костра? Немножко, но относительно сухих вот этих таких тоненьких палочек. Это кончики вот этого, ну, кончики веток вот этого дерьма. Это у нас вторая ступень прожига, скажем так. А вот это у нас более-менее толстые такие вот палки, которые мы нашли. Прям вот здесь же вот. Это у нас, собственно, сам костер. Итак, начинаем строить наш костер. Сделали вот такую загородочку, чтобы здесь выровнять площадку. Самые тонкие, относительно сухие веточки мы поделили, поломали на две кучки. Более-менее толстые, вот эти, и практически очень тоненькие такие вот. Ну, вот эти даже можно еще, они толстые, вот сюда вот их положить. Начинаем строить наш костер. Из толстых веток, палок делаем квадратное основание, вот такое вот, по принципу колодца. 2 на 2. И внутрь кладем скрученные вот такие кусочки бересты. Их лучше скрутить, потому что скрученная береста дольше горит. При нагреве береста зажимается сама в себя вот так вот. Создается типа такого факельного фитиля. А он очень хорошо у нас и долго горит. Это у нас будет фитиль для поджига. Его сюда сейчас поставим вот так вот. Вот. Все. И теперь вот эту бересту начинаем обкладывать по принципу колодца. Вот. Теперь 2 так. Теперь 2 так. Две так. Стоять. Покатился он тут. Две так. Две так. Ну и в принципе, наверное, хватит. Да. Тоненькие веточки вот эти вот, которые до сантиметра, мы сюда вставляем. Крест-накрест в хаотичном порядке, чтобы они не набиты были, а так рыхленько стояли по принципу уже пионерского костра. То есть у нас получается небольшой, маленький пионерский костерочек обложен по кругу костром типа колодец.
Вот это мы сейчас строим ядро, которое должно будет, загоревшись, само себя немножко подсушить и сушить дальше уже вот ту ступень, ту вот вторые вот такие более толстые ветки и палки. Все, вот так вот напихали аккуратненько. Все. Так, нормально все. Еще можно даже этих тоненьких веточек туда запихать. Так, вот. Не знаю, видно. Сейчас покажу вблизи. Внутри береста, внутрь ее понатыкано очень тоненьких маленьких палочек. Снаружи все это обложено типа колодца. Вот такая система. Так, вот эти более толстые палочки теперь можно сверху сделать как перекрытие. Сверху их положить. Вот так вот. Ну все, так что в принципе нам хватило вот этой маленьких палочек, то что мы тут походили, пособирали, более-менее сухих, которые для того, чтобы создать вот это вот наше произведение искусства. Итак, наломали уже мокрые, сырые, замороженные палки. Вот эти. И теперь из них строим пионерский костер. Естественно, надо делать так, чтобы не снести вот этот вот. Когда он у нас разгорится, так, здесь надо подлиннее палочка, проблем уже не будет никаких, абсолютно. Тут нужно подбирать даже палки, да, сюда подлиннее, туда покороче, назад. Упирать его, чтобы он сюда не завалился потом в итоге. Как бы поддерживать, естественно. Вот. Ну все, вот мы сделали костер, который давеча ставили в яме. То же самое. Сверху только там в яме были наложены вот этой кучей большой такой, уже совершенно мокрые вот эти вот палки. Что внутри, естественно, не видно. Что внутри сейчас здесь, я вам показал. А вот теперь полная конструкция костра из абсолютно мокрых, да еще и замороженных дров. Это то же самое, что было сделано у меня в яме. Только борта ямы, стенки ямы, углубления сделано с помощью одной вот такой рогатки и подкладки дерева поваленного. Можно поставить две рогатки, не суть. Суть в том, что вот над этим костром запальным обязательно сделать такую клетку, для того, чтобы сверху, пока горит этот костер, просушивались мокрые дрова. Когда они все упадут вниз, их просто собрать, они образуют угольную базу. Вот уже на этой угольной базе будет гореть все, что угодно, когда у вас есть большие, хорошие угли.
немножко нервничаю, естественно, потому что такие вещи, да, с небольшим нервичком всегда получается. Одна попытка на запуск. Или получается, или все нахрен перебирать. Посмотрим. Сейчас загорается береста, она разжигает нашу клетку из колодца, как она ее подсушивает, тут же должна поджечь. Одновременно поджигая и суша перекрытие, которое мы сверху навалили, плюс те веточки, которые у нас уложены вертикально внутрь колодца. Если только загорится вот это вот все, вот этот большой пионерский костер, наш шалаш, все, проблема решена. Главное, чтобы вот это загорелось. То, что кто-то загорится, понятно. Вот у нас проблема, массив. Вот эта ступень, которая прожиг дает. Шипеть начало все. Вода пошла разморозка. Это вот пар вырывается. Он внутри дерева разогревается и потом вырывается из палок изнутри. Напряженные минуты, да, такие? Вот это вот должно сгореться. Вот сама складка. Шипит, шипит. Кстати, технически, в случае чего, если, допустим, костер, чувствуете, начинает как бы подзадыхаться, ему не хватает дров на розжиг вот этого массива, этой вот иглы, можно так вот туда немножко даже подкидывать тоненькие палочки. Это поможет. Только много таких не надо, нужно просто поддержку делать, чтобы огню было с чем тоненьким работать, с тем, из чего очень легко выдавить первую влагу, чтобы это что-то у нас горело. Мокрое. О, по суше. Вот туда вот. Несколько палочек подпихнул, и уже хорошо. Уже поддержка есть ему чуть-чуть. Где еще-то? Нужно в запасе их иметь, естественно. Но только тоненькие. Вот такие вот. О, нормально. Все, пошло. Все, вот сбоку пошло. Вот смотрите, клетка там у нас стоит до сих пор.
Сейчас сниму камеру. Смотрите, видите, клетка стоит до сих пор. Вот она и создает тягу, она создает огонь. Она разжигает вот этот второй мокрый уровень, который у нас лежит как костром типа шалаш. Главное это все разжечь. Все, вот огонь вверх пошел. Все. Тяга пошла. Костер горит. А можно вообще ничего вот это не городить и не строить, потому что я еще раз говорю, незачем это все делать. Такие костры, такими кострами никто никогда не ночует. В них нет никакой силы. Их нужно постоянно подкладывать. Они требуют очень большое количество дров. Дрова мокрые, нужно их сушить, подкладывать, сушить. Этот процесс бесконечный. То есть только яма, где тепло запасается в стенки, в сам грунт. В другом случае эти костры абсолютно бесперспективны. Можно ничего этого не городить, построить вот этот первый маленький запальный костерок, который в виде шалаша снаружи выглядит. И у вас будет в итоге вот такой небольшой костерочек, на котором можно приготовить себе пожрать, немножко согреться и идти дальше. Но только не для сна. Всем удачи, всем хороших походов, берегите себя, всем пока.